свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Я вас приветствую. Je vous salue. И в начале служения я хочу сразу попросить насчет организационных моментов. Au début de l'église, j'aimerais juste partager au niveau de l'organisation. Вы видите, на каждом ряду есть белые банты, повязки, потому что по закону мы должны держать дистанцию 2 метра. Parce que par rapport à la loi, nous devrons observer la distanciation sociale. Ну все, мы начинаем служение. Et nous commençons notre culte. Я рад вас всех видеть. Мы, молодежное служение, прославление, мы тоже рады вас видеть и приветствовать здесь, на этом месте. Nous sommes contents de vous voir dans cet endroit. Мы церковь, Nous sommes l'église. мы Божий народ. Nous sommes le peuple de Dieu. И знаете, я хотел сегодня просто напомнить в начале служения немножко о субботнем дне. J'aimerais juste au début de l'église rappeler Потому что Бог, Он дал нам заповедь почитать день субботний. et que Dieu nous a donné le commandement que nous puissions respecter le jour du sabbat. Когда мы все вместе здесь собираемся. Quand nous sommes réunis ensemble, Почему Бог поставил эту заповедь? pourquoi le Seigneur nous a donné ce commandement? Я не знаю, потому что Он Бог. Je ne sais pas, parce qu'il est Dieu. Потому что Он захотел. Parce qu'il a voulu que ça soit ainsi. И когда мы приходим на это место Et quand nous venons dans cet endroit, по воскресеньям, les dimanches, я знаю, что в течение недели у нас была работа, je sais que le long de la semaine, toute la semaine, какие-то nous avons другие travaillé. обязанности, Nous avons действия. eu d'autres responsabilités, d'autres occupations. Но когда мы на работе, Mais quand nous sommes au travail, на первом месте работа. au premier niveau, nous mettons le travail. Но Бог остается Богом. Mais Dieu demeure Dieu. Когда мы в семье, Et quand nous sommes dans la famille, в этот момент мои дети, семья, они на первом месте. et en ce moment, mes enfants et la famille est au premier niveau, Но Бог остается Богом. mais Dieu demeure Dieu. И посмотрите в свое сердце, что сегодня твой Бог. Et regarde dans ton cœur, qui est pour toi Dieu aujourd'hui? Бог, Он говорит, чтобы мы почитали этот день. Dieu a dit que nous devons honorer ce jour. Что значит почитать этот день? Qu'est-ce que ça veut dire honorer ce jour? Дать Богу место в своем времени, в своем сердце. Et nous donnons la possibilité à Dieu de prendre le temps, ce temps dans nos cœurs. И если в твоем сердце сейчас какие-то переживания, заботы, Et si dans ton cœur tu as des choses qui font que tu es mal à l'aise, можно сказать, это твой Бог сейчас. on peut te dire certainement ça doit être ton Dieu aujourd'hui. В Библии написано, принесите жертву хвалы. Dans la Bible, il dit vous devez amener l'offrande de l'adoration. Я знаю, что не всегда нам легко идти по жизни. Je sais qu'il n'est pas facile pour nous de marcher dans la vie. Но Бог оставил очень хорошие примеры в Библии. Et Dieu nous a laissé des bons exemples dans la Bible. Например, такой, как Давид. Par exemple, comme David, Он всегда славил Господа. il a toujours adoré le Seigneur. Это его Бог упомянул в слове. Он говорил, что принесите жертву хвалы. Il a dit apportez les offrandes d'adoration à Dieu. Пусть Бог, Он будет Богом. Que Dieu demeure Dieu. И не только в воскресенье. Que ça ne soit pas juste dimanche. Мы Церковь Христа. Nous sommes l'église du Christ. А вы знаете, основная черта невесты? Vous savez, la caractéristique d'une épouse, Она сделала решение. elle a pris une décision. Она сделала решение идти с этим женихом всю жизнь. Et elle a pris la décision d'aller avec son époux toute la vie. Потому что этот жених сделал предложение, мы откликнулись на него. Parce que le futur époux a fait la proposition et nous avions accepté. И она в ожидании, Et elle est en attente. что жених придет за ней. Et que l'époux viendra И la prendre. настанет это время, Et ce temps arrivera. когда они вместе соединятся. Et quand ils seront ensemble. Поэтому есть день воскресный. Voilà pourquoi il y a le jour du sabbat. Есть каждый день, Il y a chaque jour чтобы нам быть Божьим народом, pour que nous soyons le peuple de Dieu чтобы нам быть церковью невесты. et que nous soyons l'église qui attend l'époux. Аминь. Amen. Господь, мы благодарим Тебя за это время. Отец, мы благословляем Твое святое имя здесь, на этом месте. Мы благодарим, Господь, что Ты избрал нас. Не мы Тебя избрали, но Ты избрал, Господь, чтобы мы были Твоим народом.
Этот день воскресный, Твое Слово говорит, если Ты удержишь ногу Твою ради субботы от исполнения прихотей Твоих во святой день мой, и будешь называть субботу отрадою, святым днем Господним, чествуем и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твоей прихоти и пустословить, то будешь иметь радость в Господе. И я возведу тебя на высоты земли и дам вкусить тебе наследие Якова, отца твоего. Уста Господни изрекли это. Le livre d'Ésaïe, le chapitre 58, du verset 13 au verset 14. Si tu retiens ton pied pendant le sabbat, pour ne pas faire ta volonté en mon saint jour, si tu as fait du sabbat tes délices, pour sanctifier l'Éternel en le glorifiant, et si tu l'honores en ne suivant point tes voies, en ne te livrant pas à tes penchants et à de vains discours, alors tu mettras ton plaisir en l'Éternel. Et je te ferai monter sur les hauteurs du pays. Je te ferai jouir de l'héritage de Jacob ton père, car la bouche de l'Éternel a parlé. Amen. Аминь. Amen. И, Господь, мы приветствуем Тебя это воскресное утро, Господь. И мы благодарим Тебя, Господь. И я не знаю, у кого что сейчас на сердце, Господи, но Ты остаешься всегда Господом. Я молю, Господи, чтобы действительно это служение, оно наполнилось Твоей благодатью и Твоей славой. Мы молим, Господи, чтобы действительно, кому это сейчас нужно, просто мог принести жертву хвалы, кому просто жертву благодарения, кому жертву, Господь, просто славы Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа, потому что Ты всегда остаешься Богом. Ты сказал в Своем Слове, Господь, и мы хотим исполнить его во имя Иисуса Христа. А Ты, Дух Святой, учи нас и направляй, потому что мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся в это время, чтобы Ты вел, чтобы Ты направлял, чтобы Ты открывал Слово во имя Иисуса Христа. И, Господь, мы просто оставляем все то, что нас тревожило, что было в нашем сердце. Мы отдаем это время Тебе. Во имя Иисуса Христа, Дух Святой, помоги принести сейчас кому-то эту жертву хвалы, кому сейчас это нужно. Во имя Иисуса Христа. Мы здесь, на этом месте. Мы открываем свое сердце, Господи, для Тебя и просим, наполняй, веди, открывай, Господь, и мы на этом месте просто говорим спасибо Тебе за то, что мы здоровы, Господь, за то, что Ты бережешь нас, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за нашу землю. Мы благодарим Тебя за наше начальство и власти. Мы благодарим, Господь, за всякую церковь, Господь, за каждую, которая здесь служит и ищет Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы благодарны Тебе, Боже Святый, за наших пастырей, за служителей, Господь. Мы благодарны Тебе за наши семьи. Мы благодарны Тебе за наших детей, Господь. Мы благодарим Тебя за работы. Мы благодарим, Господь, за Твои благословения. Мы благодарим Тебя за Твои обетования, Господь. То, что Ты делал, то, что Ты делаешь и будешь делать в нашей жизни. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты всегда остаешься Богом во имя Иисуса Христа. И мы приготавливаем наши сердца сейчас, чтобы прославить Тебя, чтобы, Господь, служить Тебе, искать Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. А мы благодарим Тебя за все. Мы величаем Тебя, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Поверни сейчас к соседу. Скажи, Бог, пусть Он остается Богом в твоей жизни. Dis à ton voisin que le Seigneur demeure Seigneur de ta vie. Et donne-lui la place. Дай ему место. Donne-lui la place. В это время. En ce temps. Почитай его. De l'honorer. И ищи его. Et de le rechercher. И скажи еще соседу. Dis encore à ton voisin. Посмотри сейчас на этот ряд. Regarde à ce rang. И где есть бант. Là où il y a une bande. Пожалуйста, там не садись. Il ne faut pas s'asseoir là-bas. Но если ты семья, то садитесь. Mais si vous êtes une famille, vous pouvez vous asseoir. Я просто так напомнил, что в начале служения, там, где есть бант, пожалуйста, не садитесь. Но если семья, вы можете там оставаться. Je veux juste faire remarquer, comme je l'ai dit au début du culte, là où vous voyez qu'il y a des chaises qu'on a mis des bandeaux, ne vous asseyez pas là, sauf si vous êtes une famille. А теперь я приглашаю вас всех служить и поклоняться нашему Господу. Et je vous invite à adorer le Seigneur ensemble avec nous. Когда мы ходим с Тобой, тьма убегает. Когда мы взываем Твое имя, тьма убегает, она не стоит рядом. Когда мы взываем Твое имя, Иисус, вся тьма убегает, даже никто не может противостоять этому.
Иисус, только Ты можешь. Только Ты Создатель Вселенной, и только Ты можешь управлять нами и нашей жизнью. Это все ради Тебя. Ты был от начала, и Ты есть конец. Все остальное не имеет значения. Это все для Тебя, все ради Тебя, Господь. Иисус. Иисус, вначале Ты был Словом, со Всевышним было одно, и слава скрытая в творении Тебе явилась наш Христос. Твое имя прекрасно, Бог, Твое имя прекрасно, Бог. Ты царь мой Иисус Христос. Твое имя прекрасно, Бог, ни с чем не сравнить его. Твое имя прекрасно, Бог, Иисус Господь мой. Ждал Ты вечности быть с нами. Иисус, Ты сам спустился к нам. Твоя любовь покрыла грех мой. Теперь мы вместе навсегда. Твое имя чудесно, Бог. Твое имя чудесно, Бог. Ты царь мой Иисус Христос. Твое имя чудесно, Бог, ни с чем не сравнить его. Твое имя чудесно, Бог, Иисус Господь мой. Твое имя чудесно, Бог, Иисус Господь мой. Из мертвых воскрес Ты, нет больше завесы, заставил умолкнуть грех и смерть. Триумф одержал Ты, и к жизни восстал вновь, не заглушить хвалы небес. Спой! Нет Тебе равных, Тебе нет подобных, сейчас и во веки.
никакой болезни, которая бы не устояла перед именем Божьим. Нет никакой депрессии, которая бы осталась при виде Господа. Нет никакой нищеты, нет никакой болезни перед Господом. Нет никаких проблем, которые бы не устояли перед Иисусом. Просто провозглашай сейчас в свою жизнь имя Иисуса. Иисуса Христа, который победила уже смерть. Он уже победил смерть, Он уже все совершил. Просто прими это в свою жизнь. Просто принимай, принимай. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и во веки правь, Господь. Твое во всё царство, Твоя во вся слава, Твое имя превыше всех имен. Еще раз. Нет тебе провозглашайте это в вашу жизнь. Сейчас и во веки правь, Господь. Твое во всё царство, Твоя во вся слава, Твое имя превыше всех имен. Нет тебе равных, тебе нет подобных. Сейчас и во веки правь, Господь. Твое во всё царство, Твоя во вся слава, Твое имя превыше всех имен. В Твоем имени сила Бог, в Твоем имени сила Бог. Ты царь мой Иисус Христос. В Твоем имени сила Бог, Ему покорится все. В Твоем имени сила Бог, Иисус Господь. В Твоем имени сила Бог, Иисус Господь. Alléluia. Alléluia. Imini sila Bog. Il y a la puissance dans le nom de Jésus. Imini sila Bog. Dans ton nom, il y a la Oh, puissance. zinasari Isus. Alléluia. Muy blaga darim tibia. Nous te Muy remercions. blaga darim tibia. Nous te И мы remercions. превозносим Твое великое Et имя. nous élevons ton nom Аллилуйя. merveilleux. Alléluia. Alléluia. Амен. И, Amen. дорогие, мы будем молиться сейчас. О чем будем молиться? Frères et sœurs, nous allons prier maintenant. Есть наши сестры, есть люди, которые имеют определенные атаки на их здоровье. Il y a nos sœurs, il y a des personnes qui ont des attaques par rapport à leur И не santé. только люди с нашей церкви. Pas juste les gens de notre église. Допустим, сестра Анара, ее сестра и муж сестры, они атакованы этой болезнью, как под названием коронавирусом. Et par exemple, la famille de notre sœur Anara est attaquée par cette maladie qu'on appelle le coronavirus. Также наша сестра Эльвира тоже, родители тоже как бы показывают симптомы, похожие на эту болезнь. Et comme également nos sœurs, elles montrent aussi, la mère de Elvire, qui montre aussi les symptômes de cette maladie. И знаете, есть еще люди, которые по интернету, я проповедую, пишут мне обычно это в сообщениях, что нужно молиться за болезнь, за исцеление и так далее. Il y a encore des gens qui m'appellent, qui m'écrivent sur Internet de prier pour eux, de soutenir dans la prière de cette maladie. И знаете, на самом деле мы верим Богу. Vous savez, en réalité, nous croyons en Dieu. Амин. Амин. Пусть творится все, что творится, пусть нам все равно, откуда источник, откуда происхождение, мы знаем, что Бог целитель. Peu importe là où ça se passe, nous savons que Dieu est notre guérisseur. Мы знаем, что нету
такой болезнь, которая могла бы устоять перед именем Иисуса Христа. Et nous savons, il n'y a aucune maladie qui peut se mettre devant le nom de Jésus-Christ. И мы также верим с вами, Et nous croyons également avec vous что болезнь под названием рака также не является исключением из правила. que la maladie au nom du cancer n'est pas une exclusion de ces principes. Она также является болезнью, которая была пригвоздена ко кресту. Elle est Аминь. également cette maladie qui a été mise sur la croix de Jésus. Поэтому для Бога, для Духа Божьего, для крови Христа нету каких-то исключений из правил. Всякая болезнь должна преклониться перед именем Иисуса Христа. Voilà pourquoi pour le nom de Jésus, il n'y a pas d'exclusion, il n'y a pas une maladie, que toute maladie doit s'agenouiller devant le nom de Jésus-Christ. И мы будем молиться сейчас. Et nous allons prier В том maintenant. числе за нашу сестру Татьяну. Et nous allons prier également pour notre sœur Tatia. Vous savez qu'elle est attaquée par la maladie. Мы поддерживаем ее. Et nous la soutenons. Мы поддерживаем ее веру. Et nous soutenons sa foi. Почему мы молимся за нее? Не потому, что у нее нет веры, но потому, что мы братья и сестры, и мы призваны друг другу поддерживать. Pourquoi nous prions pour elle? Ce n'est pas parce qu'elle n'a pas la foi, parce que nous sommes les frères et sœurs, nous sommes appelés à nous soutenir. И мы будем молиться сейчас за нее. Et nous allons prier. Скажу так. Je dirais ceci. То слово, которое мы имеем, La parole que nous avions, то слово, которое ты имеешь, la parole que toi tu as, какое бы ни было слово, которое Бог бы тебе дал, peu importe la parole que Dieu t'a donnée, знай, tu dois connaître. всегда слово, которое ты имеешь, будет атаковано. Et la parole, sache que la parole que tu as sera toujours attaquée. Поэтому мы стоим вместе, Voilà pourquoi nous sommes debout мы ensemble ходатайствуем et nous prions ensemble pour, именем Господа, au nom de мы Jésus-Christ. призываем кровь Иисуса Et nous appelons le sang de Jésus-Christ на разрушение всякого рода проклятия. sur la destruction de toutes sortes И de мы прямо сейчас malédictions. поднимаем наши голоса к Богу. Et maintenant même, nous élevons nos voix vers le О, Seigneur. Господь, мы благодарим Тебя. Oh Seigneur, nous te Мы remercions. благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Мы Seigneur. превозносим имя Твое. Nous élevons ton Тебе nom. нету подобного, Господь Иисус. Personne n'est comparable à toi. Всякое колено преклонится перед Твоим Tout именем. genou doit s'agenouiller devant Всякая ton nom. болезнь преклонится перед именем Твоим. Toute maladie doit s'agenouiller Мы devant ton nom. сокрушаем этот дух коронавируса. Nous détruisons Мы cet esprit de сокрушаем эту coronavirus. болезнь. Nous détruisons Мы cette maladie. сокрушаем дух рака. Nous détruisons Мы cet esprit сокрушаем de всякий rac. вид заболевания, которые атакуют нас. Nous détruisons И мы tout esprit de maladie qui nous attaque. провозглашаем, Et nous и мы déclarons et утверждаем nous confirmons Божье исцеление, la guérison Божье divine, здоровье. la Мы santé говорим divine. жизнь Божья. Nous disons la Мы vie de молимся, Dieu. Господь, в Киргизстане, в Казахстане, везде, где это поднимается, мы говорим жизнь Nous Божья. prions qu'à Christ Во Christ имя partout, nous Иисуса disons la Христа. vie de Jésus. Во Au имя nom de Jésus-Christ. Иисуса. Au Мы nom de говорим Jésus. жизнь Божья. Nous disons la vie de Dieu. Всякая болезнь, Toute maladie, всякая немощь, toute да infirmité, убирайся прочь. qui enlève Да ton vent, убирайся прочь. qui enlève, Да убирайся прочь. qui puisse partir. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Кровь Христа. Le sang de Jésus Сильнее. est plus puissant. Есть сила в крови Иисуса Христа. La puissance qui est Есть dans le sang сила de в крови Jésus-Christ. Il y Иисуса. a la puissance Есть dans le sang de сила. Jésus-Christ. Чудотворная Il y a сила. la Есть puissance. сила в крови Il y a la Иисуса puissance dans le Христа. sang de Jésus-Christ. О, есть сила в крови. Il y a la puissance dans le sang. Есть сила в крови. Il y a la puissance. Есть сила в Il y крови. a la puissance Есть dans le сила sang. в крови. Il y a la puissance dans le sang. Чудотворная Il y a сила. la puissance Есть des сила. miracles. Il y a la Исцеляющая, puissance qui guérit, освобождающая, qui libère, помогающая, qui aide, восстанавливающая, qui rétablit, укрепляющая. qui renforce. Сила в крови La Иисуса. puissance dans le sang de О, Jésus-Christ. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te Мы remercions. благодарим Nous te за Твое remercions. исцеление. Nous te remercions За pour ta Твое guérison. Nous te исцеление. remercions pour ta За guérison. родственников Анары. Я Nous te родственников remercions de Анары. Для Татьяны. Pour Для Татьяна. других, которые просят. Pour nous seuls. Мы ходатайствуем, Господь. prions Во pour eux. имя Au Иисуса. nom de Jésus. О, мы благодарим Тебя, Oh, Иисус. nous te remercions, Jésus. Иисуса. Аллилуйя. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила. Есть сила в имени Иисуса. Цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить. Есть сила в имени Иисуса.
There is power. In the name of Jesus, there is power. In the name of Jesus, there is power. In the name of Jesus, to break every chain, Amen. break every chain, Amen. break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain. В имени Иисуса. Oui, il est la Есть puissance. сила в имени Иисуса. Nous te remercions, Есть Seigneur. сила в имени Иисуса. Все цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить. Все цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить, все цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить, цепи разбить. Alléluia. Merci, Seigneur. Nous te remercions, Jésus. Nous te remercions, notre Sauveur. Nous te remercions, le Roi des Rois. Nous te remercions, le Dieu créateur, pour cette puissance qui est dans le sang de Jésus. Et je couvre, Seigneur, mes frères et mes sœurs qui n'ont pas pu être ici, je le couvre par le sang de Jésus. Seigneur Dieu, il n'y a aucune infirmité. Il ne touchera personne d'entre nous. Au nom de Jésus-Christ, nous déclarons cela. Nous nous mettons debout sur ça. Nous nous mettons debout sur ça. Et nous te remercions. Merci, Seigneur. Seigneur, nous te prions également. Nous te prions également pour notre sœur Zareno. Nous bénissons son enfant. Nous bénissons toute la famille et son mari. Et nous déclarons rétablissement de la reine. Nous disons la santé divine pour leur enfant. Oui, Seigneur. Oui, Seigneur Dieu. Oui, Seigneur. Tout ce que Dieu donne doit toujours grandir. Et qu'il puisse grandir en santé. Et qu'il puisse être renversé. Au nom de Jésus-Christ. Nous te remercions, Seigneur Jésus. Nous te remercions, Jésus. Alléluia. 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 Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Dajcie Bogu sławę. Halleluja. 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 Bóg blag. Dieu est merveilleux. Bóg blag i On прекрасен. Dieu est bon et il Бог est благ и merveilleux. Он чудесен. Dieu est merveilleux. Послушайте, святые. Écoutez-moi. Знаете, Бог, как Иисус сказал,
Отец мой до ныне делает, и я делаю. Et comme a dit Jésus, mon Père crée, il accomplit quelque chose, et moi également je le fais. Знаете, дьявол тоже до ныне, он не спит, он не дремлет, он ходит, он что-то ищет, он что-то творит, как мы в кавычках. Vous savez, le diable également, il ne dort pas, il marche, il cherche, entre parenthèses, il fait aussi quelque chose. Но наш Бог, Mais notre Dieu, не Dieu, дремлет. il ne dort pas. Но он даже этим не занимается, Et il ne s'occupe pas de ce qui est mauvais. потому что он дал тебе и мне власть над Parce этим. qu'il t'a donné à toi et moi, il nous a Это donné тебе le и pouvoir. мне дано власть. C'est à toi et à moi qui a été donné Сокрушать le дела pouvoir дьявола. de détruire Говорит, les diables. всяким заразам нету, ты к моему дому не приблизься, ты не прикасайся к дому моему. Déclarer qu'il n'y a aucune infirmité, aucune maladie ne peut arriver. Мы ne peut должны toucher ta стоять maison. на этом. Tu dois te mettre debout sur cela. Провозглашать Божье Слово. Déclarer la parole de Dieu. Провозглашать Божье обетование. Déclarer la Стоять promesse de твердо. Dieu. Et demeurer Стоять ferme. твердо. Demeurer ferme. Стоять твердо. Demeurer Во ferme. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Послушайте. Écoutez-moi. Болезнь, La maladie, дьявол, le diable, немощь les infirmités, имеют тенденцию всегда о себе заявлять. ils ont toujours la tendance de se déclarer. Имеют тенденцию пугать. Ils ont toujours la tendance de faire Но peur. я знаю одно. Mais je sais une chose. Я знаю одно. Je sais une chose. Богу все возможно. Dieu, tout est possible à lui. Амен. Амен. Богу все возможно. Tout est possible à Dieu. Богу все возможно. Tout est possible à Dieu. Тебе, как верующему, также все возможно, Библия Toi, говорит. comme chrétien, la Bible déclare que tout est possible à toi. Амен. Амен. Поэтому продолжай стоять в вере за твоих братьев и сестер. Voilà pourquoi continue à te mettre debout dans la foi pour ton frère et pour ta Молись за sœur. церковь, молись за тех, которые атакованы. Prie pour l'église, prie pour ceux qui sont attaqués. Потому что мы должны нести бремена друг друга. Parce que nous devons supporter les uns les autres. Амен. Amen. Амен. И мы Amen. знаем, Et nous savions, Богу Dieu, все возможно. tout lui est possible. Какая бы ни была ситуация, Peu importe la situation, как бы ни было, знаете, крайне, peu importe même si la situation est tellement détériorée. Бог от нас не требует, чтобы мы беспокоились о том, как это будет происходить. Dieu ne nous exige pas que nous sachions comment cela va se réaliser. Бог от нас требует веру, и Dieu- чтобы мы стояли твердо в молитве. Il exige de nous la foi et que nous demeurons dans la prière et dans la foi. Технология. Tous les chemins, Технология, как все происходит, мы не знаем. la technologie, comment cela va se passer, nous ne Как savions pas. написано в Библии, Comme что это écrit dans la человек, Bible. он сеет семя, он не знает, каким образом там все происходит, он не знает. La personne sème la graine, il ne sait pas quelle est la chimie qui se passe en dessous là-bas. Но Que la когда потом graine peut приходит sortir. другой день, Mais après certains jours, il vient, он видит, что уже всходит. il voit que la graine commence déjà à donner du fruit. Наша проблема, Notre problème, наши трудности, как notre верующие, difficulté comme то, chrétien, что dans ce когда мы сеем даже семена молитвы об исцелении, quand nous sémons, même la sémence de la prière de la guérison, мы хотим знать, nous voulons savoir как это будет происходить. comment cela va se réaliser. И так как у нас больше знаний о том, как происходит разрушение от дьявола, нежели как происходит Божье чудо, Et étant donné que nous avons plus de connaissances comment se passe la destruction de la part du diable que le miracle de la part de Dieu, потому что мы знаем обычно, когда болезнь, как она прогрессирует, как она развивается, как она делает. То есть эту информацию наука нам дает, а Бог нам не дает информацию, как его чудо происходит. et parce que nous avons l'information que la science nous donne, comment la maladie se développe, comment elle est détruite, et Dieu ne nous a pas donné l'information comment se développe ou bien comment se réalise un miracle. Он только совершает свое чудо и все. Il accomplit son miracle et И, c'est tout. следовательно, Et par conséquent, мы молимся, nous prions и мы думаем, et nous demandons, ну обычно так развивается, а если как произойдет, ну как, это начнет по чуть-чуть, или потом каким-то образом. То есть мы хотим, как мы, чтобы более-менее спокойно будет, но мы не знаем ничего. et quand nous prions, nous restons, nous disons que la maladie, nous savons comment ça se développe, mais le miracle, comment ça va se passer, nous ne savions pas, nous sommes dans un inconnu. Мы должны стоять на то, что Бог сказал. Nous, Я целитель. nous devons demeurer sur la parole que Dieu a dit que moi, je suis celui qui guérit. Теперь, каким образом исцеление происходит? Это так, это потихоньку, мгновенно и так далее. Мы не знаем ничего. Comment va se passer, comment va se réaliser le miracle, que ce soit petit à petit, que ce soit en un instant, nous ne savons pas. Ты можешь говорить? Tu peux dire Я это не готов просто. Ты можешь говорить так. tu peux dire ceci.
Но, пастор, Pasteur, как это так? comment cela s'explique? Если мы молимся об исцелении, Si nous prions мы pour говорим la исцеление, guérison, тогда почему еще врачи? pourquoi on a encore besoin de Почему médecins? надо еще таблетки? Pourquoi on a besoin de prendre les médicaments? Я тебе отвечу на этот Je vais вопрос. te répondre à cette question. Знаете, Vous saviez, есть одну ситуацию в Библии, которую мы очень часто говорим, Я- но есть детали, которые мы не замечаем. il y a une situation de la Bible que nous parlons beaucoup, mais il y a un détail que nous ne faisons pas attention à cela. Если Si мы вспомним историю, когда пророк Иезекииль, которому добавили 15 лет, да? Et si nous nous rappelons de Ézéchiel. l'histoire du prophète Ézéchiel à qui on avait ajouté 15 ans, Когда пророк Божий пришел, quand le prophète de Dieu est venu le voir, объявил новость il a déclaré la nouvelle и ушел. et il est parti. Иезекииль начал молиться. Ézéchiel a commencé à prier. И Бог остановил пророка и вернул пророка назад. Et Dieu a arrêté le prophète et lui a demandé de repartir le revoir. И сказал, что Бог тебе добавляет 15 лет. Il lui a dit, Dieu t'ajoute 15 ans de plus. Очень часто мы потом на это останавливаемся. Souvent, nous nous arrêtons à cet endroit. Если мы читаем дальше, Mais si nous lisons par la suite, Бог сказал, чтобы потом он взял какую-то травку, чтобы дали ему какую-то травку, чтобы он ел. et le Seigneur a dit qu'on prenne quelques herbes qu'on lui donne pour qu'il puisse manger. Вы понимаете, то есть, я из Библии, в этой истории, вот чуть дальше, ниже, написано об этом. Et je parle de la Bible. Dans cette histoire, un peu plus bas, il est écrit Что, чтобы взяли какую-то там травку и дали ему, смешали и дали ему. И qu'on И написано, prenne- что после этого он выздоровел. et on a dit qu'on prenne quelques herbes, qu'on mélange, qu'on le lui donne. Il est écrit. Par la suite, il a été guéri. Также мы видим чудеса Божьи, Et nous visons également les miracles de Dieu. когда Бог касается, и сразу человек получает исцеление. Et quand Dieu touche et la personne instantanément prend à un miracle. Вы понимаете? Vous comprenez? Трава, да, ну, которые там смешали, все. Если вы найдете эту историю, вы можете мне подсказать, я прочту. Найдете, если вы найдете. Les herbes, si vous retrouvez cette histoire, dites-moi, je vais lire. И Бог может исцелить, даже используя ту же медицину. Dieu peut également guérir utilisant la médecine. Мне честно, все равно, важно исцеление приходит. Pour moi, peu importe, ce qui est important, c'est qu'il y ait la guérison. Амин. Amen. Мое дело это молиться и стоять в вере. Ce que je dois faire, c'est de prier et demeurer dans la foi. Как Бог это будет делать? Мгновенно, через 2 дня, через 5 дней, через 7 дней, мне все равно, я буду стоять и буду ждать, что Бог сделает. Comment Dieu va l'accomplir, que ce soit après un certain temps, peu importe, je vais demeurer fidèle et attendre que voir le miracle. Поэтому обращаться к врачам – это не признак неверия. Voilà pourquoi aller se faire consulter chez les médecins ne veut pas dire que tu n'as pas de foi. Нет. Non. Никогда. И когда ты к врачам обращаться, это не означает, что ты не должен молиться. Молись! Et quand tu vas consulter les médecins, ça ne veut pas dire que tu ne dois pas prier, tu dois prier. Amen. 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 Дайте Богу славу. Acclamons Аллилуйя. pour le Seigneur. Слава тебе, Иисус. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Благодарю тебя. Благодарим тебя, Господь. Благодарим тебя. Nous te remercions. Amen. Amen. Слава Богу. Прославление Gloire à большое Dieu. спасибо. Дайте Богу славу за них, пожалуйста. Acclamons le Спасибо Seigneur pour большое. eux. Пусть Бог вас благословит. Que Спасибо le Seigneur vous большое. bénisse. Всем маэстрам большое спасибо. Un grand merci à tout le monde. Хорошо. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог хороший, и Dieu Он est bon чудесный. et il est merveilleux et miraculeux. О, Бог хороший. Открываю и est bon. попадаю на этом стихе. Аллилуйя. Je ouvre, je tombe sur ce verset. Это не моя тема, я просто зачту, чтобы мы понимали эту историю хорошо. C'est pas mon thème, mais j'ai voulu qu'on puisse В те passer. дни заболел Иезекия смертельно, и пришел к нему Исаия, сын Амосов, пророк, и сказал ему: так говорит Господь, сделай завещание для дома твоего, ибо умрешь ты и не выздоровеешь. И отвратился Иезекия лицом своим к стене, и молился Господу, говоря: о Господи, вспомни, что я ходил пред лицом Твоим верно и с преданным Тебе сердцем, и делал угодное в очах Твоих. И заплакал Иезекия сильно. Исаия еще не вышел из города, как было к нему слово Господне: возвратись и скажи Иезекии, владыке народа моего, так говорит Господь, Бог Давида, отца твоего:
Я услышал молитву твою, увидел слезы твои. Вот я исцелю тебя. В третий день пойдешь в дом Господень. И прибавлю к дням твоим 15 лет. И от руки царя ассирийского спасу тебя и город этот. Защищу тебя и город этот. И защищу город этот ради себя и ради Давида, раба моего. И сказал Исаия, возьмите пласт смокв. И взяли, и приложили к нарыву, и он выздоровел. Amen. Аминь. Amen. В Библии. C'est dans la Bible. Очень часто мы останавливаемся только на эту часть, но это есть. Souvent, nous nous arrêtons seulement à cette partie, mais c'est écrit. Это из Библии. Аминь. Поэтому Библии. мы не против врачей. Voilà Мы pourquoi nous ne sommes благословляем pas во всех contre les ситуациях médecins, во mais имя les Иисуса bénissons Христа. au nom de Jésus-Christ. Благословляем, чтобы Бог им давал мудрость, Nous les правильно bénissons, que le Seigneur leur donne la видеть sagesse de bien ситуацию. voir la situation. И если нужно назначить какие-то лекарства, это были нужные. S'ils ont правильные. besoin de prescrire les médicaments, donc il faut le faire. Но мы стоим в вере перед Богом. Et nous demeurons dans la foi devant le Это Seigneur. важно этот баланс иметь. Et c'est très important Это d'avoir очень важно ce иметь balance. этот баланс. Il faut avoir la Быть balance. здравыми. Et Аминь. doit être des personnes qui sont équilibrées. Но если Бог тебе дал слово, что тебе не нужны эти смоквы, пожалуйста, тогда не нужны. Et si le Seigneur t'a donné la parole, il a dit que tu n'as pas besoin de ça, donc dans ce cas, Потому tu что n'en as pas не besoin. всех Бог исцелял еще используя смоквы. Есть те, которые Бог исцелял сразу, и они получали исцеление. Но в этом случае нужно было еще смокв. Et il y a des gens souvent que le Seigneur peut guérir miraculeusement. On n'a pas besoin d'utiliser les herbes, mais il y a des gens pour lesquels il utilise les herbes. Аминь. Amen. Слава Богу. И Gloire à Dieu. так, название моей темы сегодня Le thème de ma prédication aujourd'hui, «Мир с Богом и мир от Бога». la paix avec Dieu et la paix de Dieu. Мир с Богом La paix avec и Dieu мир от Бога. et la paix de Dieu. Библия говорит нам, послание к Римлянам, 5 главу, стих 1. La Bible nous déclare dans le livre de Romains, le chapitre 5, le verset 1. Итак, оправдавшись верой, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа. Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Потому что мир с Богом не есть то же самое, что и мир от Бога. La paix avec Dieu n'est pas la même chose que la paix de Dieu. Мир с Богом, потому что Иисус Христос, Он умер на кресте. До этого мы, как люди, из-за наших грехов, мы были во вражде с Богом. Et la paix avec Dieu est du fait que Jésus est mort sur la croix. Et avant cela, par rapport à nos péchés, nous étions pas dans la volonté de Dieu. Поэтому Иисус умер на кресте, чтобы как бы восстановить эти отношения, которые были между нами и Богом, чтобы у нас между нами и Богом был мир, то есть чтобы мы были мир. Et Jésus est mort pour rétablir la relation que nous avons eue avec Dieu, qui est entre nous et Dieu, qu'il y ait la paix. Но мир от Бога Mais la paix de Dieu, это состояние души. c'est la composante de ton âme. Аминь. Amen. Другими словами, мы можем иметь мир с Богом, в то же самое время не иметь мир от Бога. En d'autres mots, on peut dire que je peux avoir la paix avec Dieu et en même temps de ne pas avoir la paix de Dieu. Потому что мир с Богом от меня не зависит. Ne dépend pas de moi. Иисус уже заплатил на кресте. Jésus a déjà payé le prix sur la Иисус croix. умер и заплатил полную цену. Jésus est mort, il a payé le Для prix. того, чтобы между мной и Богом был мир, чтобы не была вражда. Pour que entre Dieu et moi qui puisse avoir la paix. Но мир, о котором я говорю, мир от Бога, как состояние души, Et ce que je dis, la paix de Dieu qui reflète comment est ton âme, от меня зависит во многом части. ça dépend en grande partie de moi. Колоссянам 3:15 написано: Dans le livre de Colossiens, le chapitre 3, le verset 15, il est écrit: «И да владычествует в сердцах ваших мир Божий, к которому вы и призваны». Et que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés, Итак, да владычествует в сердцах ваших мир Божий, к которому вы и призваны. et que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés soit en vous. Аминь. Amen. Итак, Amen.
Apostol Paweł говорит, да владычествует мир Божий, или же мир от Бога, нет разницы. L'apôtre Paul dit que la paix de Dieu s'assoit avec vous. И он говорит, что мы к этому призваны. Il dit, nous avons été à cela. Значит, также мы можем считать, что Бог призвал нас, чтобы в наших сердцах мы могли всегда иметь мир Божий. Мы имеем мир с Ним, да, но написано здесь, да владычество, то есть это уже от нас, чтобы в ваших сердцах мир Божий владычествовал. Ça veut dire que Dieu nous a appelés, nous avons la paix de Dieu, mais il nous a appelés pour que nous puissions avoir sa paix. Ici, il est dit que nous devons avoir cette paix. И мы посмотрим с вами иллюстрацию, когда Иисус умер и Он воскрес. Et nous allons voir avec vous cette illustration quand Jésus est mort et puis il est Евангелие от ressuscité. Иоанна, 20 глава. L'évangile de Jean, le chapitre 20. Можем открыть с вами, если они у вас есть, Nous если у вас pouvons Библия ouvrir есть. avec vous si vous avez votre Bible avec vous. И я читаю стих 19. Et je lis le verset 19. Написано здесь. Il est écrit: В тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собрались ученики Его, были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди и говорит им, то есть кому им, ученикам, мир вам! Le soir de ce jour, qui était le premier de la semaine, les portes du lieu où se trouvaient les disciples étant fermées, à cause de la crainte qu'ils avaient des Juifs, Jésus vint et se présenta au milieu d'eux. Il leur dit: la paix soit avec vous. Почему он говорит так? Pourquoi il dit cela? Потому что ученики, они были смущены, потому что ученики, они боялись. Только что, по их мнению, пригвоздили Господа, но они забыли, они еще не знали, что Он воскрес. Хотя женщины пришли, хотя женщины им говорили об этом, но они как-то не поверили женщинам. Et ici, la situation telle que les disciples étaient dans la crainte parce qu'on venait juste de crucifier leur Seigneur. Voilà pourquoi ils avaient peur, bien que les femmes étaient venues pour leur dire, mais en ce moment, ils avaient peur. Сказав это, Он показал им руки и ноги, и ребра свои. Ученики обрадовались, увидев Господа. Иисус же сказал им вторично: мир вам! Как послал меня Отец, так я посылаю вас. Сказав это, дунул и говорит им: примите Духа Святого. Et quand il lui dit cela, il leur montra ses mains et son côté. Les disciples furent dans la joie en voyant le Seigneur. Jésus leur dit de nouveau: la paix soit avec vous. Comme le Père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie. Après ces paroles, il souffla sur eux, il leur dit: recevez le Saint-Esprit. Смотрите ситуацию. Regardez la situation. Иисус Jésus, врывается в эту комнату, где они спрятались, Jésus rentre de façon miraculeuse dans la chambre là où ils étaient enfermés. и они там боялись все, Et ils спрятались. avaient tous peur, ils étaient cachés Иисус là-bas. говорит: мир вам. Jésus lui dit: la paix soit avec vous. Но мы с вами понимаем, что Иисус, Он уже умер, чтобы мир был между им, между Богом и людьми. Он уже умер. Теперь Он говорит о чем-то другом. Et nous devons comprendre avec vous que Jésus est déjà mort et ressuscité et qu'il y avait déjà la paix. Mais là, nous devons comprendre, il parle d'une autre paix. Он говорит: мир вам. Qui vous dit: la paix soit avec vous. И написано, что и Он показал им руки, ноги, ребра и так далее. И ученики обрадовались. Et il est écrit, il leur a montré les mains, les pieds et le côté, et les disciples étaient dans la joie. Но я знаю одну вещь. Mais je connais une chose, Радоваться être content, не всегда является признаком мира в сердце. ce n'est pas toujours cela qui démontre que tu as la paix dans ton cœur. Хотя радость иногда является следствием умиротворения. Bien que la joie est souvent la conséquence. Радость может быть просто какой-то эмоциональный порыв. La joie peut être peut-être un truc émotionnel. Знаете, ученики они были там в сраке, тут Христос появился. Они сразу возрадовались. Imaginez-vous que les disciples étaient dans la chambre, ils avaient peur, et Jésus a apparu devant eux, et il y a eu la joie. Человек может иметь сильное беспокойство, La personne peut avoir des choses qui touchent complètement son cœur. по каким-то вопросам, допустим, дома у него какие-то переживания дома, и он переживает сильно. И он идет по улице, и кого-то встречает, какого-то друга, который давно не видел. Обрадовался. Но можно ли говорить, что у этого человека мир есть? Он обрадовался, что какой-то порыв, это мгновение, какой-то эмоциональный порыв такой, обрадовался. Но в сердце нету мира.
La personne peut avoir des situations à la maison, il est inquiet, beaucoup d'inquiétude, et qui marche dans la rue, il retrouve, il voit un ami, l'ami lui donne une nouvelle, il est content, on peut dire que c'est une joie qui apparaît instantanément. Поэтому мы знаем, что наш Господь Иисус, Он очень часто заботится не о том, что Он видит внешне, Он всегда заботится о внутреннем. Voilà pourquoi nous savons notre Seigneur Jésus-Christ, il ne s'occupe pas de ce qui est extérieur, mais de ce qui est intérieur. Конечно, Он увидел их радость, Bien sûr, il a vu leur joie. но Он говорит вторично. Написано здесь, Иисус же сказал им вторично, мир вам. Et voilà pourquoi il est écrit, si Jésus leur a dit pour la deuxième fois, la paix soit avec vous. Потому что Он не повелся на просто на внешние таких резких переживаний, какие-то действия. Et il ne s'est pas laissé entraîner par la réaction extérieure qu'il a Потому что vue. Иисус видит внутри. Parce que Jésus voit l'intérieur. Он говорит, мир вам. Il dit que la paix soit avec vous. Почему так важно? Pourquoi c'est aussi si important? И после этого мы видим, что ученики получили Духа Святого. Et nous voyons après cela que les disciples ont reçu le Saint-Esprit. После этого Он вдунул в них Духа Святого. Потому что мир – это есть основа для того, чтобы Дух Святой мог находиться в полной мере. Et après cela, nous avons vu qu'il a soufflé sur pour qu'ils puissent recevoir le Saint-Esprit, parce que la paix est la base pour laquelle que l'Esprit Saint puisse venir. Мир – это шалом. Это внутренняя целостность человека. La paix, c'est ce que nous appelons le shalom, c'est ce qui est à l'intérieur de la personne. Иисус вдунул в них Духа Святого. Jésus a soufflé sur eux le Saint-Esprit. Но прежде Он позаботился о том, чтобы они имели мир. Mais avant cela, il s'est en eux occupé pour qu'ils puissent avoir la paix. Потому что, когда нету мира, Parce que quand il n'y a pas la paix, даже Дух Святой не может эффективно проявляться. même le Saint-Esprit ne peut pas se révéler effectivement. Я не говорю, что мы не в мире с Богом. Je ne dis pas que nous ne sommes pas dans la paix avec Dieu. Я говорю о мире, который внутри нас, в твоем естестве, в моем естестве, как человек. Je parle de la paix qui est à l'intérieur de nous, qui est dans la nature de chacun d'entre nous. Поэтому мы должны позаботиться о том, чтобы хранить мир. Voilà pourquoi nous devons tout faire pour garder cette paix. Как об этом написано в то, что мы читали сегодня в Колоссянам, что чтобы мы позволяли мир Божий владычествовать, то есть становиться хозяином в наших сердцах. Et comme il est écrit dans le livre de Colossiens, le 3:15, on a dit que nous devons faire que la paix, nous devenons maintenant le propriétaire de cela. Потерять мир очень легко. C'est facile de perdre la paix, Но его восстанавливать намного сложнее. mais rétablir, c'est beaucoup plus difficile. Иногда один простой звонок. Et c'est parfois juste un petit appel. Алло, Allô? у тебя был мир, только что у тебя. Алло, Tu avais la paix avant cet appel, tu dis allô? и какие-то новости. Ты ложишь трубку, уже мир потерял. Et tu reçois des nouvelles, tu déposes le combiné et tu as perdu ta paix. Там иногда даже там 5 минут вы не говорили, просто 2 минуты. Ты что сказали, и все, и мир, весь мир потерялся. Parfois, on a parlé avec toi, même pas 5 minutes, 2 minutes, et tu as perdu toute Поэтому la paix que ни tu avais. ты, ни я, нам не нужно позволять обстоятельствам красть у нас мир, или же выбивать мир из-под нашего основания. Voilà pourquoi toi et moi, nous ne devons pas permettre aux circonstances de voler, de nous faire sortir dans la paix que nous avions. Библия говорит нам, La Bible nous déclare, Филиппийцам 4, 6-7, мы об этом знаем. dans le livre de Philippiens, le chapitre 4, 6-7, Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. В других переводах написано «Не заботьтесь ни о чем». Et dans d'autres traductions, il est écrit, ne vous inquiétez de rien. Но это не означает, что то есть, чтобы мы ошибочно не думали, что не заботиться, это говорит, что это полное бездействие. Знаете, скажите, не заботиться, речь не об этом. Ça ne veut pas dire que quand on te dit ne vous inquiétez de rien, ça ne veut dire que tu ne fais rien, tu es là, tu Речь laisses tout. идет о состоянии сердца. On parle de l'état de ton cœur. Речь идет о состоянии сердца. On parle de l'état de ton cœur. Амин. Amen. Амин. Amen. Нам нужно прилагать усилия, чтобы достичь чего-то, конечно.
nous devons faire des efforts pour atteindre un certain point. Oui, Нужно bien sûr. работать, обеспечивать свои семьи, обеспечивать свою жизнь. Nous devons travailler pour nous occuper de nos familles, de nous occuper de nos vies. Но при этом не загнать себя в состояние депрессии или же в состояние, когда мы переживаем сверх меры. Et en faisant cela, nous ne devons pas nous permettre d'aller dans un tel état que nous dépassions, qui nous amène à la dépression. Потому что цель беспокойства – это украсть мир. Когда мира нет у тебя, тогда ты даже, или я, мы не можем услышать точно, что говорит Дух Святой. Parce que l'objectif des inquiétudes, c'est de voler ta paix. Quand tu n'as pas la paix, tu ne peux même pas écouter la voix de Dieu. И потом мы начинаем говорить, а почему Бог мне не говорит? Нет, Бог говорит что-то, но просто из-за того, что наши переживания настолько увезли нас или загнали нас в угол, что мы не слышим, что Дух Святой нам говорит. Et parfois, nous commençons à dire que voilà, Dieu ne nous parle pas. Non, ce n'est pas que Dieu ne nous parle pas. Nos inquiétudes nous ont amenés à un tel point que nous ne pouvions même pas entendre la voix du Saint-Esprit. Итак, Слово Божье говорит нам, что мы не заботились. Et la parole de Dieu dit, ne vous inquiétez pas. Потому что заботы этого века, заботы этого мира, если мы им позволим, Et si nous permettons aux inquiétudes de ce monde, они нас приведут в такое состояние, когда нам будет даже некогда молиться. ils vont nous amener à un tel niveau, à un tel état que nous n'avons même pas le temps de prier. Они приведут в такое место, у тебя даже не то, что молиться, даже открывать Библию, какой-то стих читать, просто нет времени. Et ils vont t'amener à un tel état que tu n'as même pas le temps d'ouvrir même la Bible pour regarder un verset. Заботы кричат нам о срочных делах, Et les inquiétudes crient, ils nous disent qu'il y a des choses qu'il faut faire immédiatement. которые необходимо сделать и о которых необходимо подумать. Et que nous devons faire immédiatement sans penser à cela. А важные дела, À des choses importantes. которые действительно могут наполнить нашу жизнь радостью, миром, обычно остаются где-то в стороне. Et les choses importantes qui peuvent remplir notre vie de la joie, nous les laissons toujours de côté. К важным делам я могу относиться просто как чтение Слова Божьего, допустим. Et par exemple, parlons des choses importantes, je peux citer comme lire la parole de Dieu, Молитва, la prière, общение также со святыми. parler avec les saints. Также просто радоваться жизни, просто как она есть, просто жизнь радоваться цветку, там, я не знаю, чем увидели таракана, пользующего, ну, это Божье творение, что такое, я не знаю, ну, просто жизнь. Juste être joyeux dans la vie. Tu as vu un insecte, tu es content, tu l'as vu. Я C'est понимаю, ça, что la vie. если все увидели тараканы, там будет не то, что радость, там... Je comprends que si les sœurs puissent voir un insecte, Там ça не ne то, sera что pas la радость, joie, там mais ce будут sera des крики cris. и так далее, и так далее. Я просто показываю, что, поймите, просто цветку, ну, увидели какой-то цветок, он тебе понравился, ну, порадуйся, это Божье творение тоже. Et voilà pourquoi tu vois la fleur, tu es content par rapport à cela. Амен. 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 Итак, заботы этого века, Les inquiétudes de ce siècle, в Евангелии Марка об этом написано. il est écrit dans l'évangile de Marc, 18 и 19 стихи. le verset 18 et 19. Когда Иисус говорил притчи о сеятеле, Et quand Jésus leur donnait la parabole du semeur, он говорил о том, что слово сеется. il disait que la parole se sème. И написано здесь, Il est écrit что посеянное в тернии означают слышавших слово, но в которых заботы века этого, обольщение богатством и другие пожелания, входя в них, заглушают слово, и оно бывает без плода. l'évangile de Marc, le chapitre 4, le verset 18-19. D'autres reçoivent la sémence parmi les épines, et ce sont ceux qui entendent la parole, mais en qui les soucis du siècle, les séductions des richesses et l'invasion des autres convoitises étouffent la parole et la rendent infructueuse. Нам нужно понимать, что заботы века этого, они не убивают семя Слова Божьего в начале. Нет. Семена начинают расти, но они что делают? Они заглушают. Et nous devons comprendre que les soucis de ce siècle ne tuent pas la sémence. La sémence tombe d'abord et commence à produire un effet, mais les soucis viennent pour l'étouffer. Потому что у нас что бывает? То есть излишнее беспокойство о жизни.
Parce que qu'est-ce qui arrive? Nous avons tellement beaucoup plus d'inquiétude par rapport à la vie. И, соответственно, мы понимаем, когда мы сильно заботимся, переживаем, у нас сразу мысль возникает, что я должен больше и больше заработать, чтобы как-то жить. Et par conséquent, quand il y a ces inquiétudes, il y a ces soucis qui arrivent, nous commençons à comprendre, à se dire que je dois beaucoup plus travailler pour en avoir plus. И, как обычно, работа это что видимый Бог, он невидимый, и всегда Бог поймет всегда. Et comme d'habitude, le travail, c'est ce que nous pouvons voir et que Dieu, nous ne le voyons pas. Si je travaille plus, Dieu va comprendre que je travaille plus. Поэтому постепенно то семя, которое было у меня, то слово, которое было посеяно, которое я принял, которое дало какой-то восход маленький, это слово начинает заглушаться. То есть как бы вокруг терни, они растут, и они начинают просто ее, душить, так скажу. Voilà pourquoi petit à petit, la parole qui a été sémée en toi, qui a commencé à produire un effet, cette parole est étouffée par les soucis, par les inquiétudes que tu en as. Итак, Et voilà. заботы не дают семя вырасти. Les soucis ne donnent pas la possibilité à la sémence de se développer. Я не говорю, что мы не работали. Je ne dis pas que nous ne devons pas travailler. Я не говорю, что мы заботимся о семьях или о детях. Я так не говорю. Je ne dis pas qu'il faut juste s'occuper des enfants ou bien des Но sémences. написано Non. здесь, что заботы века этого и обольщением богатством. То есть, что такое обольщение? Когда что-то ты обманут, или же я обманут, это обольщение. Когда мне кажется, что еще чуть-чуть заработаю, но еще. Но мы знаем, что деньги, есть такие вещи, которые когда скажешь, нет, хватит, как огонь, как желание обогатиться больше и больше. Всегда у них давай, и все. Et comme il est écrit ici, les soucis du siècle, la séduction des richesses. Vous savez, la séduction, ça te donne toujours l'impression que c'est comme ça qu'il faut avoir. Il y a de ces choses, quand tu le fais, tu en as toujours besoin. Besoin d'argent, besoin plus. И мы, как мы отодвигаем отношения с Богом, мы отодвигаем Слово Божие, мы отодвигаем то, что в нас начинает давать, начинает восходить, мы отодвигаем, и желание больше и больше имеет. И написано здесь, и потом и другие пожелания, потому что когда приходит богатство или же обогащение, еще другие желания возникают. Et quand nous sommes dans cette situation, nous laissons la relation avec Dieu, nous laissons tout cela, et il y a encore d'autres convoitises qui viennent parce que quand tu veux en avoir, il y a d'autres convoitises qui viennent s'ajouter. Потому что есть что-то, которое сопровождает, знаете, иметь много денег, это неплохо, но надо тоже иметь веру и твердость, чтобы устоять. Это большое искушение также. Et vous savez, avoir beaucoup d'argent, il n'y a rien de mauvais, mais il faut avoir la foi et demeurer également. Потому что когда приходит, чем больше приходит, тем другие пожелания тоже приходят теперь. Et plus que tu en as, plus il y a d'autres convoitises, d'autres désirs qui arrivent également. Жена уже не такая, La femme n'est plus la même, муж уже не такой. le mari n'est plus le même. Как-то уже... Вы понимаете, хотя она была с тобой столько лет, нормально все. Et tu commences à la regarder, bien qu'elle a été ou bien il a été avec toi toutes ces années. Но просто ты себе можешь уже какие-то вещи другие позволять себе, уже какие-то другие вещи. Maintenant que tu as l'argent, tu te permets maintenant d'autres choses. И некоторые пожелания входят в них, они просто убивают Слово Божье. Et certains désirs, convoitises rentrent en toi et ça tue la parole de Dieu. Повторяю, Je répète. я не проповедую бедность. Je ne suis pas en train de prêcher la pauvreté. Нет. Non. Я за процветание. Je suis pour que nous puissions Я avoir tout ce за, qu'on a чтобы мы besoin. имели все нужное, потребное для жизни и благочестия. Je suis pour le fait que nous puissions avoir tout ce que nous avons besoin pour la Но vie. Mais когда путь к достижению этого всего, ты отвергаешь Создателя твоего, когда ты его ставишь как бы в кармане, цель у тебя только одна, больше, больше и больше, поверь, ты найдешь, но ты одновременно теряешь мир с каждым разом. et moi, je suis contre le fait que pour le chemin que tu empruntes pour avoir cette richesse, tu laisses le Seigneur, tu veux juste avoir plus. Avec le temps, tu vas le laisser et tu vas aller vers là où tu vas avoir, il y a beaucoup de convoitises. Потому что, знаете, это нормально. Vous savez, c'est normal. Знаете, эта ситуация, эта история с коронавирусом Et vous savez, cette situation avec le coronavirus, показала многие вещи. ça a montré beaucoup de choses. Оказывается, ты можешь иметь самая лучшая машина, но когда какая-то ситуация, она стоит у тебя, ты не можешь даже ей пользоваться. La situation a montré que tu peux avoir la plus belle voiture qui arrive, mais quand il y a une telle situation, elle va être stationnée, tu ne peux pas l'utiliser.
У тебя дома обставлены картинами, как, извините, Эрмитаж. Chez toi à la maison, tu as beaucoup de tableaux qui sont décorés comme à l'Ermitage. Красами люди картины. C'est les tableaux les plus beaux au monde. Нельзя выходить никуда. Tu veux même pas sortir, aller où que ce soit. Через неделю Après une semaine, карантина, ты уже будешь рад зайти в Долораму, посмотреть на эти долорамовские картины. et après ce quarantine, tu es maintenant content d'aller même à Dollarama regarder ces Хотя у тебя tableaux. картины за миллионы, ты неделю только, ты уже... Почему? Bien que tu as les tableaux qui coûtent des millions à la maison pendant que tu as été en confinement. Потому что эта ситуация также, если мы будем внимательны, эта ситуация также показала миру, показала всем нам, настолько все вещи, они эфемерны, они, знаете, запросто они ничего не значат. Et cette situation a révélé à nous et à tout le monde que toutes les choses que nous avions sont des choses éphémères. Я был так рад, Je serais content, я был так рад. j'aurais pu être content. Когда я увидел, что цена на бензин упала там 68 центов, или там 65 центов, 68 центов, я был так рад. J'étais content quand j'ai vu le prix pour le litre d'essence était en bas. Так рад. J'étais très content Я залил полный бак. et j'ai mis le plein. Только ехать некуда. Mais je ne pouvais aller nulle part. Вы понимаете, настолько все относительно. Vous comprenez comment tout est Запрет. Ты не ensemble. можешь ехать никуда. Вот, Tout est конечно, relatif. можешь обманывать круги вокруг твоего района, пожалуйста. Bien sûr que tu peux faire des tours tout autour de ton rayon. Вы понимаете? Vous comprenez? Эти все вещи показывают нам. Et toutes ces choses nous révèlent. Поэтому мир Божий, Voilà pourquoi la paix de Dieu, он важен. elle est importante. Заботы этого века, Les soucis de ce siècle, желанием обогатиться, le désir d'avoir plus d'argent, больше, больше и больше. beaucoup, beaucoup, beaucoup plus. Как я говорю, что это точно как Библия говорит, что есть вещи, которые никогда не скажут хватит. Это как огонь. Никогда огонь, пожар, да, идет пожар, все горит, и огонь говорит, вот я здесь, до этого места, ну, я уже, хватит, я уже так уже много, как правильно, ну, обжег, да, как, да? Ну, много уже спалили, уже все, но здесь, ну, хорошо, я здесь остановлюсь. Et comme la Bible dit, comme le feu ne pourrait jamais dire, bah, écoute, j'ai déjà fait un long chemin, j'ai tout détruit, je vais m'arrêter ici. Non, Нет. le feu va continuer toujours. Раз он идет, он будет идти. Il a continué, il continue, il avance, il avance, il avance. Поэтому, когда у тебя мир есть в сердце, Voilà pourquoi quand tu as la paix dans le cœur, это хорошо. c'est une bonne chose. Поэтому хорошо быть богатым и с миром Божьим в сердце. C'est une bonne chose d'être riche et d'avoir la paix de Dieu dans le cœur. Аминь. Быть Amen. богатым и с миром Божьим. Et être riche et la paix de Dieu. Возлюбленные. Как Иоанн пишет об этом. Молюсь о том, чтобы, как там написано, преуспевал во всем, как что? Как душа твоя преуспевает. Bien-aimé, comme Yohan a écrit, je prie à ce que tu puisses avoir le succès comme tu l'as dans ton âme. То есть преуспевает даже в финансах, но также пусть душа преуспевает. Тогда будет всегда баланс. Tu peux avoir même un succès financier, mais qu'il y a également le succès dans ton âme pour que tu puisses avoir de l'équilibre. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому в отсутствии мира Voilà pourquoi, à l'absence de la paix, есть вещи, которые могут их как бы провоцировать. il y a des choses qui peuvent provoquer cela. Прежде я указываю, это грех. Avant, je veux dire le péché. Грех именно имею в виду не раскаянный грех. Je ne parle pas du péché qui a été qu'on a repenti. Я говорю о нераскаянном грехе. То есть, когда у человека есть грех, что утаил, он какой-то грех, он совершил, но он в этом не раскаивается, он не покаялся в этом. Я понимаю, что христианин не грешит. Это ложь. Если христианин пошел, он переспал с кем-то, он согрешил. Извините, в конце концов. Je parle pas du péché, je parle du péché qui n'a pas été repenti. Par Ему exemple, нужно покаяние. quelqu'un a péché, il ne s'est pas repenti, il a caché cela. Ему нужно покаяние. Un chrétien qui a fait un péché, il a besoin de se repentir. И если он не кается, Et s'il ne se repent pas, Римлянам написано, il est 2:9. écrit dans le livre de Romains 2:9, апостол Павел, 2:9. скорбь и теснота всякой душе человека, делающей злое. Tribulation et angoisse sur toute âme d'homme qui fait le mal.
Другой перевод говорит, скорбь и теснота на душу каждого человека, делающего злое. Et l'autre traduction dit tribulation et angoisse sur l'âme de toute personne qui fait le mal. То есть, когда мы делаем зло, и мы упорствуем в этом, мы это не раскрываем перед Богом, мы каемся в этом, нам самим, то есть не то, что кто-то, просто внутри нас происходит, я не знаю, как, ну, извините, такое выражение, но каша, я не знаю, что там. Et quand nous faisons le mal et que nous ne nous repentons pas, à l'intérieur de nous, excusez-moi, il se passe comme si il y a le cache. Amen. Amen. Il y a la bouillie. Il y a la bouillie dans le corps. Amen, amen. Amen. Итак, Et voilà. потому что, когда внутри нас какая-то теснота, какой-то грех, какая-то ситуация, которую мы не покаялись, поверьте мне, ты можешь улыбаться, ты можешь пытаться создавать обстановку внешнюю, но внутри тебя, внутри меня, мы понимаем, что нет мира, нет порядка, что-то там не клеится, как-то такого, все наперекос как-то идет. Quand tu as fait quelque chose, tu as péché, il y a quelque chose qui se passe à l'intérieur de toi, même si extérieurement tu donnes le vide, tu essaies un peu de montrer que tout va bien, mais tu comprends qu'à l'intérieur il y a quelque chose qui ne va pas. Бог тебя из-за этого не убьет, нет. Dieu ne va pas te tuer pour cela. Просто ты или я, мы теряем мир. Seulement toi et moi, nous perdons la paix. Тогда Дух Святой не сможет проявляться хорошо в нас, потому что мира нет. En ce moment, l'Esprit Saint ne peut pas se révéler en nous, effectivement, Тогда мы parce que tu n'as pas la угошаем paix. Духа Святого, потому что Дух Святой он не получает пропитание нужное. Voilà pourquoi nous éteignons l'Esprit Saint, parce que l'Esprit Saint ne reçoit pas la nourriture qu'il faut. Все очень просто. И как следствие, потом через время мы просто отходим от Et веры. par conséquence, avec le temps, nous laissons le chemin de Dieu. Покайся перед Богом и иди дальше, и все. Réponds-toi devant le Seigneur et continue. Тебе не нужно умереть там 8 дней поста, 100 дней там не кушать, я так не говорю. Просто будь искренне, покайся, и пусть мир Божий опять восторжествует твое сердце, и иди с Богом. Tu n'as pas besoin 8 jours de rester là-bas, bien 100 jours de faire le jeûne. Tu as besoin de te repentir devant le Seigneur. Amen. Et être franc et continuer. Amen. Amen. Итак, Et voilà. грех. Имею в виду грех, не раскаяние грех. Le péché, quand je Он parle du péché, крадет мир. je parle du péché qui n'a pas été, qu'on n'a pas déclaré, et c'est lui qui vole la paix. И, соответственно, Et par все conséquent, идет уже под откос. Et Неправильно будет идти. tout ne va pas fonctionner comme cela se doit. Amen. Amen. Но Иисус Христос, Mais Он уже Jésus-Christ, понес наши грехи. Il a déjà porté nos péchés. Поэтому, Voilà когда pourquoi, ты каешься, quand tu te repens, прощение тебе есть прощение. Покайся искренне, и все. И не мучай себя, не ищи пятое поколение, как называется там, проклятие там. Не надо. То есть покайся, прими мир от Бога и иди с Господом. et si tu as péché, demande pardon à Dieu, repens-toi. Tu n'as pas besoin d'aller chercher la malédiction dans les 5e génération. Non, tu as besoin de te repentir devant Dieu et puis de continuer. И кроме неисповеданного греха, À part le péché qu'on n'a pas repenti, жизнь человека может портить или же отсутствие. Это может быть, когда есть неверие, страхи, сомнения, обиды, ропот. Это все просто удручают твое сердце, мое сердце. Они мешают сердце. Ты даже спать не можешь спокойно. et quand tu as le manque de foi, il y a des situations comme ça, il y a le manque de pardon dans le cœur, cela peut t'enlever la paix dans ton cœur. Amen. Amen. Я повторяю, во всем этом у тебя есть мир с Богом. Je répète, en tout cela, tu as la paix avec Dieu. То есть с Богом у тебя есть мир. Tu as la paix avec Dieu. Но самое важное, у тебя нет мира само собой. Ce qui est important, toi-même, tu n'as pas la paix à l'intérieur de toi. Внутри тебя нет мира. À l'intérieur de toi, il n'y a pas la paix. Но Бог в это время продолжает тебя любить или меня любить. Mais en ce temps-là, Dieu continue à t'aimer et continue à m'aimer. Но ты и я мы теряем. Et toi et moi, nous perdons. Потому что мир Божий – это основа нашей веры. Parce que la paix de Dieu, c'est la base de notre foi. Мир внутри тебя. La paix à l'intérieur de Нет toi. ничего лучше. Et il n'y a rien de mieux que cela. Аминь. Amen. Поэтому есть грех, есть эти обиды, ропот, есть неверие, сомнения. Все это просто все составляющие, которые могут сделать так, чтобы у тебя не было мира в сердце. Voilà pourquoi il y a le péché quand on ne s'est pas repenti, il y a le manque de foi, il y a le manque de pardon. Toutes ces choses font à ce que tu puisses perdre ta paix intérieure. Итак, Et voilà. теперь, Maintenant, важные составляющие un des composantes importantes для того, чтобы мир Божий был внутри твоего сердца.
pour que la paix de Dieu soit dans ton cœur, Prежде всего, avant tout, это чистое сердце. c'est un cœur pur. Амин. Amen. Это чистое сердце. Un cœur pur. Даже царь Давид, который был другом Бога, Même говорил об этом. même le roi David, qui était l'ami de Dieu, a dit cela. Сердце чистое сотвори. Il dit, crée en moi un cœur pur. Царство Божие не есть пища, питье, но это радость, Le royaume de Dieu, c'est pas à boire ou bien à manger, c'est plutôt la это joie, праведность, это радость c'est la justice и мир et la paix в Духе Святом. dans l'Esprit Saint. Поэтому важно, чтобы в нашем сердце Voilà pourquoi c'est important que dans мы notre cœur, старались хранить чистоту. et que nous essayons de garder la pureté. Это не говорит о том, что у нас никогда плохие мысли не возникают. Я такое не проповедую. Это слишком, как сказать. Знаете, я стараюсь проповедовать так, чтобы это было практично, как оно есть в жизни. Ça ne veut pas Мы dire que, обижаемся, да. ça ne veut pas dire que tu ne peux pas avoir des mauvaises pensées. Non, je ne prêche pas cela, mais j'essaie un peu de prêcher de façon que ça soit pratique pour nous. Потому что мы, как христиане, мы расстраиваемся, да. Oui, comme chrétiens, nous sommes souvent dessus. Кто-то нас обижает, да. Oui, il y a quelqu'un qui nous fait du tort, oui. А мы кого-то обижаем, да. Oui, nous faisons du tort à quelqu'un, oui. Но поймите, Mais важно comprenez. не жить в них, каяться и идти Ce qui est дальше. important, ce n'est pas vivre dans cela, mais repens-toi et continue. Аминь. То есть Аминь. осознали это, Боже, прости. Все, и все, просто даже, я не знаю, осознали, иди дальше. Si tu as vu cela, tu as reconnu, repens-toi et continue, ne reste pas dans Против, когда cela. люди говорят, что вообще такой святой, что у меня такие вещи вообще не происходят. Это ложь. Et quand les gens disent qu'on est tellement de sexe, ce genre de choses n'arrivent pas, non, ça c'est un mensonge. Они происходят, просто наше отношение к ним. Мы не зацикливаемся, мы забываем сзади, мы просимся вперед. Notre Осознали, relation- забудь, попросили прощения, идем дальше. Notre relation par rapport à ces choses, oui, il y a eu des choses qui arrivaient, nous nous sommes repentis, nous avons oublié cela et puis nous continuons. Прошу прощения, возможно, есть люди, которые такие чистые сердца, что никогда ничего, ну, Bon, excusez-moi, certainement il y a des personnes qui ont как всегда, есть исключения из правил. des cœurs purs, il y a toujours des exclusions contre des principes. Hein. Исайя 48, 18. Le livre d'Ésaïe, Ésaïe, le chapitre 48, 18. 48, le verset 18. 48, 18. 48, 18. О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы как река, и правда твоя, как волны морские. Oh, si tu étais attentif à mes commandements, ton bien-être sera comme un fleuve et ton bonheur comme les flots de la mer. Итак, если внимал, то есть, другими словами, если тут написано слово внимал заповедям, то есть заповедь, почему слово заповедь? Заповеди обычно, ну, по отношению к греху. Есть заповедь, есть закон, чтобы показать грех. То есть, другими словами, если ты не хранишь грех, то мир мой, он будет просто как река, она просто будет течь из тебя. En d'autres mots, si tu ne gardes pas le péché, ça veut dire que mon bien-être sera pour toi comme un fleuve. Аминь. Поэтому Аминь. чистые сердца. Второе, Deuxièmement, любовь и жажда по Богу. l'amour et la soif de Dieu. Любовь к Слову Божьему и жажда по Богу. L'amour envers la parole de Dieu et la Псалом soif de Dieu. 118, 165. Le psaume 118, 165. En français, c'est 119, 165. 119, 165. Написано, велик мир у любящих закон Твой, и нету им преткновения. Велик мир у любящих закон Твой, у любящих Слово Твое, и нету им преткновения. Когда в Библии очень часто, иногда, когда мы читаем слово «закон», это не означает «закон» как «закон». Parfois dans la Bible, Закон Божий, это иногда просто Слово Божие, то есть надо смотреть контекст и о чем говорится. Тут слово «закон» означает Слово Божие просто и все. ici, quand on parle de la loi, on parle de la parole de Dieu parce qu'il faut regarder dans le contexte. Велик мир. Grande est la joie. Amen. Amen. Здесь есть мир, когда мы любим закон Божий, когда мы любим Слово Божие. Il y a la paix quand nous aimons la loi de Dieu, quand nous aimons les Écritures de Dieu. Редко, когда мы стараемся, когда мы, мы смогли найти время, и мы читаем,
какой-то вот минут 5 прошло, 5-10, и в это время у нас какой-то такой прямо такой, ну, как раз внутри, какое-то сильное беспокойство. Обычно, как вы знаешь, твое сердце, когда начинаешь читать, чем больше читаешь, тем как вы, твое сердце выходит умиротворение, как такое, знаете, как это до силы, как лапочка становится, как лапочка, знаете, таким, ну, аккуратно, хорошеньким, как все, как бы вот, как утихомирится все. Rare est de voir que tu lis la parole de Dieu, après 5-10 minutes, tu commences à sentir à l'intérieur de toi quelque chose qui ne va pas. Non, c'est plutôt le contraire. Quand tu lis la parole de Dieu, tu remarques, plus que tu lis, plus que tu deviens beaucoup plus docile, plus que tu te calmes, plus que tu sens en toi que tu deviens beaucoup plus calme. Поэтому велик мир. Voilà pourquoi grande est la joie. Закон, у любящих слово, поэтому полюби слово. Pour ceux qui aiment la loi, qui aiment la parole, voilà pourquoi tu dois aimer la parole. И третье это доверие Богу. Troisièmement, c'est faire confiance à Dieu. Доверие Богу. Faire confiance à Не Dieu. заботьтесь ни о чем, молитесь и прощение с благодарением открывать свои желания пред Богом. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins dans vos prières et dans vos И supplications. мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления во Христе Иисусе. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence sera dans vos pensées en Jésus-Christ. Когда мы уповаем на Бога, Et quand nous remettons, faisons confiance à Dieu, и при этом, как и все люди, которые живут в этом мире, мы сталкиваемся с определенными обстоятельствами, et comme toutes les personnes qui sont dans ce monde, nous rencontrons certaines difficultés, situations, circonstances dans notre vie. тот факт, что ты уповаешь, или я, мы уповаем на Бога, Le fait que toi et moi, on se remet à Dieu, on fait confiance à Dieu, этот факт позволяет и тебе, и мне не терять мир, не паниковать сильно, не, я не знаю, то есть не начинать там из волос, из головы, как правильно, как там, вырывать. То есть отношение, которое у тебя с Богом, дает тебе покой даже в шторме. la relation que tu as avec Dieu te donne la paix même quand tu es dans une tempête. Ça ne fait pas que quand il y a une situation qui arrive, tu perds la paix. В книгу Деяний апостолов написано, когда царь Ирод, он убил там Иоанна, обезглавил, Якова, вернее, обезглавил, потом они арестовали Павла и Петра. В темницу посадили его. Et il est écrit dans l'acte des apôtres quand Hérode a tué Jean et ils ont arrêté Pierre. И написано, что церковь прилежно молилась о нем Богу. Ils l'ont mis en prison. Il est écrit que l'église priait pour lui. Посмотрите, написано, это человек, который знал, что до меня арестовали Якова, обезглавили его. Et il sait que avant moi, on a arrêté Jean et on a décapité sa tête. Он арестовал Жак. Et Jacques. И написано, что это понравилось иудеям. Il est écrit que les gens, les Juifs, ont aimé cela. И Ирод, как бы желая еще дальше, он же когда хотел, потому что ему для того, чтобы осуществлять руководство этой части земли, ему нужны такие вещи. Et Hérode, pour avoir le contrôle et la gouvernance d'une partie du monde, il avait besoin de cela. И он арестовал вслед, Et il a arrêté par la suite Pierre. и он был в тюрьме. Et il était en prison. Завтра его должны вывести, чтобы казнить. Et le lendemain, on devait le faire sortir pour le tuer. Написано, что он спал. Il est écrit, il dormait. Но я думаю, что обычно такой период, я редко кто будет спать, это обычно кошмар. D'habitude, devant ces genres de situations, c'est rare de voir quelqu'un qui va dormir. Souvent, on perd le sommeil. Я даже не говорю о том, что убьют. Завтра только у тебя простой экзамен. Je ne veux même pas dire du fait qu'on va te tuer. Prenons un exemple que demain tu as un examen. Речь о смерти не идет. Завтра экзамен, завтра серьезное собеседование. On parle peu de la mort. On parle demain, par exemple, tu vas avoir un examen, tu vas avoir une entrevue sérieuse. У тебя спишь, просыпаешься, еще не утро. Tu dors, tu te réveilles, tu demandes encore, il n'est pas encore jour. А он крепко спал. Mais lui, il dormait profondément. Я однажды смотрел передачу в Америке, это называется
En français, c'est le couloir de la mort. Как называется? Couloir de la mort. Comment? А? Коридор смерти, когда люди перед тем, как их перед смертной казни, вот, их переживания, что они говорят последние слова, это очень сложно смотреть такую вещь, ну, я хотел некоторые вещи понимать просто, ну, потому что люди переживают, ну, вот, он знает, что завтра, и часы перед ним, он, вот, и они об этом знают, что вот, завтра в 8 утра, 8:15, то есть, они знают об этом заранее. Un jour, j'ai regardé l'émission qu'on appelle Le couloir de la mort. Je voulais voir quelles sont les dernières paroles que les gens qui sont devant la mort doivent prononcer. Souvent, ces personnes sont au courant que demain à 8 heures, par exemple, on va les tuer. Voilà pourquoi on demande, on regarde qu'est-ce qu'ils disent avant la mort. И им, как бы, он знает, что за тобой придут там, в 8, тебя пока сделать то, потом в 9, в зале. То есть они знают все время, и часы у них есть. Знаете, можно было видеть, ты можешь передать, ты можешь видеть страх. Et ces personnes connaissent comment cela va se dérouler, que les gens viendront à telle heure, on va t'attraper, on va te mettre telle chose. Mais tu peux regarder la crainte dans leurs yeux. Конечно, мне понравился, там был один такой человек, он христианин, он уже смог покаяться там, он потом был уже таким христианином долгое время там уже все, и он просто говорит, для меня это лучше, это свобода, я буду с Господом, нежели здесь, когда, то есть он как бы уже по-другому рассматривал эту ситуацию. Конечно, это единственный, который я видел там, который, ну, не боялся, который просто, ну, как здраво смотрел на эту ситуацию, как бы... Parmi tous ceux que j'ai vus là-bas, il y a un qui avait donné sa vie au Seigneur pendant qu'il était en prison. Pendant de temps, il était avec Dieu. Il a dit, pour moi, c'est la possibilité d'être avec le Seigneur en liberté que de demeurer ici incarcéré. La confiance à Dieu te donne une paix intérieure. Que peu importe au travers de quoi tu passes en ce moment, tu sais et que tu sais. Ты знаешь, что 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 ты знаешь. Que tu sais. Ты настолько знаешь, что ты точно знаешь. Tu sais tellement que tu sais vraiment. Что Бог со мной. Que Dieu est avec toi. Только в таком случае можно спать, зная, что завтра тебе голову отрубят. C'est seulement dans ce genre de circonstances qu'on peut dormir, bien que tu sais que demain on va décapiter ta tête. Поэтому доверие Богу это важно. Voilà pourquoi la confiance à Dieu est très importante. Хранит мир. Pour garder la paix. Возвращаюсь к Колоссянам 3:15. Je reviens à Colossiens 3:15. Да владычествует мир Божий в сердцах ваших. Et que la paix de Dieu soit dans, que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés soit formée en vous. К которому вы и призваны. Auquel vous avez été appelés. Итак, святые. Et voilà le Saint. Мы имеем мир с Богом. Но мир Божий нужно, чтобы мы также поучаствовали, чтобы мы могли иметь мир Божий. Nous avons la paix avec Dieu. Mais la paix de Dieu, nous avons besoin également de participer pour que nous puissions avoir cette paix. Nous allons nous mettre ensemble debout. Et quand nous traversons ce genre de période, там коронавирус, там такая болезнь, коронавирус, là-bas telle maladie, там такая ситуация, là-bas il y a telle situation, там такая ситуация, là-bas il y a telle situation. Пожалуйста, когда ты имеешь корни в Боге, et quand tu as des racines en Dieu, когда ты знаешь, что я здесь просто стою твердо, et quand tu sais que ici je suis debout, ты не будешь бояться. Tu ne vas pas avoir peur. Ты не будешь бояться. Tu ne vas pas avoir peur. Ты не будешь бояться. Tu ne vas pas avoir peur. Потому что ты будешь знать, parce que tu veux savoir что Бог que Dieu est avec toi. Amen. Amen. Давайте будем молиться. Nous allons prier. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Пусть мир Божий, он хранит нас. Et que la paix de Dieu nous protège. Мир Божий – это сила.
La paix de Dieu, c'est la puissance. Mir Bože La paix de Dieu, ima on sabliot naši serca i pomyślenie w Chrystie. c'est elle qui garde notre intelligence en Jésus-Christ. Nie zapójcie, nie переживайте ni o czym. Ne vous inquiétez de rien, No всегда mais toujours w malitwach, dans les prières, w praszeniach, dans les supplications, z благодарением avec des actions de grâce. открывайте свои желания пред Богом. Faites connaître vos besoins à Dieu. И мир, Et que la paix Божий, de Dieu, мир Божий, la paix de Dieu который превыше qui surpasse всякого ума. toute intelligence, Мир Божий, la paix de Dieu который превыше qui surpasse все, что мы можем знать плохого об этой ситуации, tout ce que nous pouvons connaître de mauvais Мир par rapport à Божий, cette situation. La paix de Dieu который тебе может, который превыше всех симптомов, qui surpasse tous les symptômes. мир Божий, La paix de Dieu который превыше, как сказать, все натиски противника, et qui surpasse tous ceux qui sont contre toi ensemble, он сохранит твое сердце. qu'il protège ton cœur. Нам нужен мир Божий в этом беспокойном мире. Nous avons besoin de la paix de Dieu dans ce monde qui est instable. Нам нужен мир Божий. Nous avons la paix de Dieu. Тебе нужен мир Tu as Божий. besoin de la paix de Dieu. Мне нужен мир Moi, j'ai Божий. besoin de la paix de Dieu. Нам всем нужен мир Nous Божий. avons tous besoin de la paix de Dieu. Мир Божий, La paix de Dieu, даже когда ты один, même quand tu es seul, он с тобой. il est toujours avec toi. Не всегда будут братья рядом. C'est pas tout le temps que le frère sera à Не всегда côté. будут сестры рядом. C'est pas tout le temps que la sœur Чаще sera à всего. côté. Souvent, Когда ты в трудных ситуациях quand tu es dans des situations или difficiles в болезнях, et même dans la maladie, часто дьявол, он как раз в тот момент, он тебе покажет ужасную картину по поводу этой ситуации. et en ce moment, le diable vient et te montre une mauvaise image par rapport à cette situation. Иногда прямо перед твоими глазами или там соседний палатка, там человек даже умрет от такой же болезни. Parfois même devant toi, même dans le pavillon qui est à côté de toi, quelqu'un va mourir de la même maladie. Вы понимаете, то есть вот цель дьявола просто он хочет сразу тебе показать, вот что тебе ожидает, вот скоро. L'objectif du diable, c'est pour te montrer, voilà ce qui t'attend maintenant. Но мир Божий, Mais la paix de Dieu, мир Божий, la paix de Dieu, именно он поможет тебе, он поможет мне. c'est seulement cette paix qui va t'aider, qui va m'aider. Поэтому Иисус сказал, Voilà pourquoi Jésus a déclaré, мир мой ma paix, даю вам. je vous la donne. Не как этот мир дает. Pas comme ce monde le donne. Мир мой, он больше. Ma paix est plus. Мир мой, Ma paix, он намного больше. Я не беру чей-то мир, я беру мир мой. Я je даю ne вам. prends pas la paix d'une autre personne, je prends ma paix. Amen. Amen. Пребудьте во мне. Demeurez en moi. Нужно пребывать во Христе, Il faut demeurer en Christ чтобы его мир pour que sa paix пребывал в нас. puisse demeurer en nous. Мир Божий. La paix святые. de Dieu. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что мир, этот мир, как общество, le monde, comme ce monde, comme все société, будет деградировать, он будет ухудшаться. tout va se dégrader, tout sera de pire en pire. Но мир Божий, который в нас есть, Mais la paix de Dieu qui est en nous, она и позволит нам всегда быть на плаву. elle va nous permettre d'être toujours à la mesure. Мир Божий, который внутри тебя, La paix de Dieu qui est à l'intérieur de toi позволит тебе шагать va te permettre de marcher pas à pas среди львов, au travers, au milieu des lions, среди рыкающих львов. au milieu des lions. Когда будет огонь, Quand il va avoir le feu, мир, который в тебе, la paix qui est en toi позволит тебе пройти, va te permettre de и passer. огонь не опалит тебя. Et le feu ne va pas te faire du mal. Мир Божий, La paix de Dieu, когда будет похоже, как наводнение все, et quand il va avoir comme une inondation, ты не утонешь. et tu ne seras jamais submergé. Мир Божий. La paix de Dieu. Нету ничего лучшего, большего в христианстве, чем мир Божий. Il n'y a rien de mieux dans le christianisme que la paix de Dieu. Я не говорю мир с Богом, я говорю, потому что можно быть христианином и жить такой ужасную жизнь, беспокойную жизнь каждый день. Je ne parle pas la paix avec Dieu parce qu'on peut être chrétien, avoir une vie. Мир с Богом есть, а мир ты ужасно живешь, просто
Смысл? Tu peux avoir la paix de Dieu, mais avec Dieu, mais tu vis comme chrétien, mais tu n'as pas la paix en toi. Святые. Les saints. Слово, которое имеет сегодня для нас La всех, parole que j'avais aujourd'hui pour nous, это мир Божий. c'est la paix de Dieu. И давайте просто помолимся. Nous allons prier. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за то, что мы имеем мир с Тобой через Иисуса Христа. du fait que nous avons la paix avec toi au travers de Jésus-Christ. Но, Господь, мы также благодарим Тебя, Seigneur, nous te remercions également что Ты просто излил в нас Твой мир. que tu as déversé en nous ton amour, ta Ты paix. дал нам Твой мир. Tu nous as donné ta paix. Ты сказал, мир мой Tu as dit, ma paix, даю вам. je vous la donne. Мир мой Ma paix, даю вам. je vous la donne. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te И мы remercions. хотим сказать, Et Господи, nous voulons te dire, Seigneur, помоги нам aide-nous Духом Святым, au travers de l'Esprit чтобы мы Saint, могли сохранять этот que мир. nous puissions garder cette paix, Чтобы мы сохранили внутри себя мир. que nous gardions à l'intérieur la paix, Чтобы мы не позволили заботам этого века украсть мир, заглушить семена Слова Божия, способные произвести мир внутри нас. et que nous ne permettions pas les soucis de ce siècle, de ce monde, de voler, d'engloutir ou bien d'enlever cette parole que tu as mis en nous. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Наполняй нас. Remplis-nous. Наполняй свою церковь. Remplis ton église. Дух Святой, Ты действуешь могущественно там, где есть мир Божий. Esprit Saint, tu te révèles de façon magnifique là où il y a la paix de Dieu. Мы просим Тебя, Дух Святой, Nous te demandons, Esprit de Dieu, наполняй церковь. remplis l'église. Наполняй нас. Remplis-nous. Наполняй нас. Remplis-nous. Нет ничего ценнее, Il n'y a rien de plus valeureux когда в сердцах quand dans le cœur, есть мир. il y a la paix. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Хорошо, когда в сердце спокойно. Хорошо, когда в нем нету зла. Хорошо, хорошо и спокойно. В том душе, где любовь есть всегда. Хорошо, когда мы вместе в общении. Слава Богу, все. Сейчас запою больше, заплачу больше, и зарыдаем больше, и все будет больше. Ok, ça arrête. Все Parce больше que là, слов больше je не vais знаю. pleurer. Je connais Ну, plus. правда. Знаете, есть такое состояние, просто мир, просто, знаете, извините, ты блаженный, но и в правом смысле, и в переносном, извините, ты просто как блаженный, тебе все равно, все просто, Vous savez, просто мир, шалом. il y a cet état que tu as vraiment la paix, tu es vraiment dans la paix avec Dieu. Просто шалом. Juste le shalom. И сейчас будем участвовать в хлебопреломлении. Et nous allons maintenant participer à la table du Seigneur. Пусть мир Божий будет внутри тебя. Que la paix de Dieu soit à l'intérieur de toi. Не переживай ни о чем. Ne vous inquiétez de rien. Давайте оставаться во Христе. Demeurons dans le Christ. Не переживайте, не заботьтесь ни о чем. Ne vous occupez et ne vous inquiétez de rien. Не допустите страх Ne ни по permets отношению pas- к какому-то делу, не надо. Ne permets pas à la peur, peu importe la situation, de venir vers toi. Бог знает, Dieu что мы sait проходим и через что мы проходим. au travers de quelle situation et qu'est-ce que nous traversons. И Бог тебя знает. Dieu te connaît. Бог меня знает. Dieu me connaît. Бог нас знает. Dieu nous connaît. Аминь. Amen. И мы будем благословлять Et nous allons этот bénir хлеб, который есть прообраз тела Господа, ce pain qui est à l'image du corps de notre и Seigneur виноградный сок, который есть прообраз Его крови. et le jus de raisin qui est à l'image de son sang. Знаете, когда ты участвуешь в этой заповеди, и у тебя есть мир, настолько все просто, как блаженство ты Vous переживаешь. savez, quand tu participes à la table du Seigneur et à l'intérieur de toi, tu as la paix, tu sens une telle facilité. И моя молитва, Et ma prière чтобы сегодняшнее участие est que ta participation d'aujourd'hui принесло или же утвердило уверенность в Бога, упование на Бога. qui confirme ta confiance en Dieu. Чтобы наше, потому что Иисус говорит, мир мой даю вам, прибудьте во мне, и я в вас.
Когда мы участвуем, мы пребываем во Христе. Et la Bible déclare, ma paix je vous la donne. Demeurez en moi et moi en vous. Quand nous participons, nous demeurons en lui. И можем знать, что Его мир будет пребывать в Et нас. nous pouvons savoir que sa paix va demeurer. Господь, мы благословим эти святыни. Seigneur, nous bénissons ces saints. Мы благословляем хлеб, мы благословляем Божий виноградный сок. Nous bénissons le pain, Seigneur, nous bénissons le jus de Спасибо raisin. за Твое присутствие в этих Merci святынях. pour ta présence dans ces saints. Да, Господь, верою мы принимаем это. Seigneur, oui, par la foi, nous les Твое prenons. тело, которое Божье было ломимое. Ton corps qui a été rompu. Иисус, лишь Ты любовь моя. Аллилуйя, Иисус. Не оставлю Спасибо Тебе, я Господь. Тебя. Merci, Seignор. И, пожалуйста, пока служители можете взять раздавать. Пока on va donner à tout un chacun. Ты забрал меня, дала Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Seigneur. Нуждаюсь, я люблю Тебя, навеки Спасибо будь Тебе, со Господь. мной. Спасибо Тебе, Иисус. Аллилуйя. Спаситель, мой лучший друг. Спасибо Тебе, Господь. Прославлять Тебя, Аллилуйя, я буду аллилуйя, вновь и аллилуйя. вновь. В Тебе я нуждаюсь, я люблю Тебя, навеки будь со мной. Спаситель, мой лучший друг, прославлять Тебя я буду вновь и вновь. О, Господь, спасибо. Oh Seigneur, merci. Иисус. Jésus. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Ты забрал меня, дал опору и Тебе знаю я. Иисус, Иисус, Ты любовь моя. Да, Иисус, Иисус. Oui, Jésus, Ты Jésus. наша любовь. Tu es notre amour. Оставлю я Тебя из темноты. Ты забрал меня, дал опору и Тебе знаю я. В Тебе я нуждаюсь. Я люблю Тебя, Благодарим Тебя, навеки Иисус. будь Te со remercions, мной. Спаситель, мой лучший друг, прославлять Тебя я буду вновь и вновь. Господь, мы благодарим Seigneur, nous te remercions за этот хлеб, который прообраз Твоего тела. pour ce pain qui est à l'image de ton corps. Благодарим Тебя Nous te remercions за тело Твое, ломимое за pour нас. ton corps qui a été И rompu за pour nous. кровь Твою, Божье, пролитую за нас. Et pour ton sang qui a Мы été versé принимаем pour Твою nous. жизнь внутри нас. Nous prenons ta vie dans nous. И пусть мир Твой, Et que ta paix который Ты даешь нам, que tu nous donnes, он восторжествует в наших сердцах. qu'elle puisse être dans nos cœurs. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим. Nous te Пусть remercions. исцеление происходит. Et que la guérison Пусть s'opère. чудеса происходят прямо сейчас. Et que les miracles s'opèrent О, maintenant même. Господь, мы благодарим Oh Тебя. Seigneur, nous te remercions. Благодарим. Nous te remercions Благодарим Nous te за remercions Твою защиту, за ограду вокруг нас, pour ta protection autour за de nous. ограду вокруг церкви, вокруг Nous te наших детей, remercions pour la protection вокруг autour de братьев и l'Église, сестер
наших. autour des enfants de Благодарим Nous te за remercions ограду вокруг наших родственников, pour ta Господь. protection autour des membres de nos familles. Благодарим Nous Тебя, te Господь remercions, Иисус. Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. И, пожалуйста, можете взять хлеб. Et nous pouvons prendre le пожалуйста. pain. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за Твое тело. pour ton corps. Благодарим, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Господь, мы также благодарим за эту кровь. Seigneur, nous te remercions également pour ton sang. Да, Господь, кровь Ангца. Oui, Seigneur, le sang de l'agneau. В этой крови Dans ce sang, есть сила, il y a la puissance побеждающая, qui donne la victoire, освобождающая, qui libère, исцеляющая. qui guérit. Есть сила, которая приносит нам шалом в каждой сфере нашей жизни. Il est la puissance qui nous apporte le shalom dans toutes les sphères de notre vie. Мы принимаем верою Nous le recevons avec foi. во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Я буду вновь и вновь. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Благодарим Тебя, Господь Nous te Иисус, remercions, Seigneur Jésus, за Твое присутствие. pour ta présence. Благодарим за Твое присутствие, Nous Господь te Иисус. remercions pour ta présence, Seigneur. Благодарим за Твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Мы говорим спасибо Тебе, драгоценный Бог, Nous te remercions, merci, cher Dieu, за жизнь, pour la vie, за дыхание, pour la respiration, за любовь Твою, pour ton amour, за наших детей, pour nos enfants, за наши семьи, pour nos за familles, наших братьев, pour nos за frères, сестер в Боге, pour nos sœurs dans le Seigneur, Господь Бог, Seigneur за Dieu, наших родителей, pour nos parents, за наших родственников, pour nos membres de famille, Господи, за Seigneur, возможность служить Тебе, pour la possibilité de te servir, за то, что Ты печешься о нас, du fait que tu t'occupes de nous, Ты заботишься о каждом из нас. tu s'occupes de tout un chacun d'entre nous. Благодарим Тебя, Господь Nous te Иисус. remercions, Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. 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 Amen. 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 Святые Божьи люди, Les saints de Dieu, Бог благ, Dieu est bon и Он с нами. et il est avec nous. Пусть мир Божий Que la paix de Dieu останется с нами. demeure avec nous. Пусть мир, Que la paix, если мы сможем просто это откровение уловить, si nous pouvons nous accaparer de cette révélation, знаете, vous savez, по-другому как-то будет в нашей жизни. il nous renvoie les choses d'une autre manière dans nos Даже vies. наши реакции как-то по-другому все будет. Même notre réaction à certaines situations serait différente. Аминь. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.